Всем доброго дня. Красный подсолнух. Дождик у нас такой шикарный, такой гром. Обожаю дождь. Полное расслабление. Желтая. Рыжик. Одна из любимых. Сандин. Без водички. Сейчас, секундочку, за водичкой. Сходила за водичкой, без водички ничего не сделаешь. Так хочется просто спокойно погрызть, не спеша, вот как обычно. Снимаешь видео, быстренько. Ну так я спокойненько. Люблю прожевывать. Дождик у нас сегодня шикарный прям. Это Onyx Light. Ни малейшего скрипа. Глина очень вкусная. Татарочка.
кусочек чак-чак. Видите, есть темные и переходит в светлый. Но по вкусу она совсем другая. Чем желтая. И вкус, и структура. У меня есть где-то кусочек чисто желтый. Ну, тоже вкусная глина. Ничего сказать не могу плохого. Так, где она у меня? Я вчера ее находила. Да, сейчас посмотрим. Она отличается по структуре, она более рассыпушка. Она мне напоминает вот этот кусочек желтый, а золотой 8. Это я ее вчера начищала. Так, это еще желтая. Вот он, кусочек чак-чак. Погрызем чак-чак. Чак-чак как песочное печенье. Я ее не проглотила. Вот она, видите, с желтыми такими. А темного, ну как получается, там кусочки темные, потом чуть светлее идут и до желтого. Я конкретно подсела на башкирские глины. Вот она, видите? Я прямо видно, что она более рыхлая.
Такой кусок не проглочу. Башкирские очень вкусные, особенно когда они не скрипят. Им цены нет. Рыжик. Полный релакс, полный сегодня. Глина, дождь, красота. Просто не оторваться от этих глин. Вот еще кусочек. Чак-чак. У нее даже другой запах. Чем у желтой. Желтая более с меловым. Но они как бы, да, вот эти блины пока на одном уровне. Очень вкусные. А эти желтая у меня монолитная. Чак-чак рыхлая. Желтая с меловым вкусом. Очень вкусно. Ребята, всем спасибо. Хорошего денечка. Буду стараться потихонечку выходить. И как вернется вкус мела, хотя бы перестанет горчить, я обязательно к вам вернусь с мелом. Всех люблю, целую. Пока-пока.